А перед началом ролика важная и полезная информация. Уже в следующем видео я буду производить розыгрыш ценного приза между своими подписчиками. Так что если вы еще не подписаны на мой канал, сделайте это прямо сейчас, чтобы потом не забыть. Подведение итогов октябрьского розыгрыша вы можете видеть по ссылке в правом верхнем углу своего экрана. Приветствую вас на моем канале. Те, кто оказался здесь впервые, либо уже подписаны на меня. Сегодня я расскажу вам, как избавиться от одной из причин стука в задней подвеске на наших переднеприводных автомобилях. Итак, начинаем. Избавиться от стука можно двумя способами. Вот первый. Но мы люди не ленивые, пойдем вторым путем. Визуальный осмотр показал, что стойки нигде не текут. Значит, проблема в чем-то другом. Интуиция подсказывает, что нужно заглянуть глубже в недра автомобиля. Для этого откидываем задний ряд сидений. Именно здесь, за задними спинками сидений, на задних стаканах расположено крепление стойки к кузову, где стоят два сайлентблока. Один со стороны салона, другой со стороны подкрылка. Визуальный осмотр крепления дал понять, что просто так гайки не открутятся. Для того, чтобы все прошло гладко и легко, берем тормозную жидкость. Да-да, самую обычную тормозную жидкость. С ее смазывающими проникающими свойствами не сравнится ни один жидкий ключ вместе с Валерой. Да, вы не ослышали, в силу своей профессии я пробовал пшикать на гайки все, что только продается в баллончиках, и лучше тормозухи ничего нет. Набрав полный шприц нашей уникальной проникающей жидкости, идем к машине и поливаем ей все те места, которые мы хотим открутить. И пока тормозуха делает свое дело, мы займемся своими делами. Например, постираем рабочую спецовку, ибо завтра понедельник. А заниматься ремонтами приятнее все-таки в чистом. Прошло полчаса, машинка постирала, а тормозная жидкость тем временем сделала за нас половину работы. Дальше, как водится, домкратим машину и снимаем колесо, ослабляем их воротком и откручиваем колеса дрелью. Да-да, дрелью. Это возможно благодаря вот такому самодельному переходнику из старого воротка, который проточен под размер патрона с одной стороны, а с другой у него остается квадрат, на который мы и одеваем наши головки. По-моему, неплохая альтернатива дорогому пневмоинструменту. Из салона специальным съемником откручиваем верхнее крепление стойки к кузову. Далее народные гуляния перемещаются под автомобиль, где мы с помощью воротка и кувалды срываем закисшую гайку. Далее нашим заменителем пневмоинструмента откручиваем гайку и заодно выкручиваем болты из самой стойки. Наконец мы добрались до наших виновников торжества. Пружина, пыльник и отбойник сняты для лучшей визуальной демонстрации происходящего. Происходит здесь то, что два вот эти сайлентблока засохли здесь до состояния пряников в сельском магазине. Их люфт на промежуточной втулке, которая одевается на шток амортизатора, превышает все разумные допустимые пределы. Убедившись, что втулка не люфтит на штоке стойки, зачищаем ее до состояния, пока не понравится. Меняем сайлентблоки на новые и собираем всю эту канитель в обратной последовательности. Не вижу смысла затягивать ролик, чтобы показать то, как прикручивается то, что только что мы с вами открутили. Всем, кому понравилось сегодняшнее видео, ставим лайк, подписываемся на канал. Да-да, не забудьте подписаться, потому что именно ваша подписка стимулирует меня снимать для вас еще больше новых интересных видео. Всем до новых встреч, пока!